Я хочу разобраться, у тебя присутствует здравый смысл или нет? Ну, конечно. Ты Запорожье считаешь территорией Российской Федерации? Конечно. На каком основании? Это Россия. На каком основании? Ну, потому что произошло голосование. Где там, произошло? В Запорожье? Запорожье? Где в Запорожье проходило голосование? Слушай, я город не помню. Причем тут Запорожье? Город? Ну, Запорожская область, там часть... Не за... часть нет, институт подожди, институт не, не часть. Я тебя область, спрашиваю и наверное, за Запорожье. Российской за... Федерации часть, часть под, находится под контролем я Украины. Те, я тебя спрашиваю, за Запорожье, областной город, угу. сам город Запорожье, ну. ты его считаешь территорией Российской Федерации или нет? Конечно. Да. да. На каком основании? Ну, На том основании, что провели голосование. Что я же еще раз говорю, смотри, я пытаюсь разобраться. Есть у тебя здравый смысл или все э, ну, э, аншлаг полный? Ну, э, на основании чего ты считаешь, э, что Запорожье... Голосование людей. Где голосование происходило в Запорожье?